Всем привет! Это видео открывает 4-й десяток в нашем основном плейлисте «Играем с Лего». Помимо этого, настоящим предметом гордости является серия обучающих видео о программировании в приложении Powered Up. И еще есть несколько интересных сюжетов, сделанных между делом. Я взял за традицию каждые 10 роликов выпускать новую заставку. Но предыдущая 7-секундная компоновка и музыка мне так понравились, что я решил оставить в принципе как есть, но, конечно, сделать апгрейд анимации Лего и обновить фоновые видео. В прошлый раз, по сути, никакой анимации-то и не было, потому что Studio 2.0 под нее вообще не заточена. Каждый кадр приходится выставлять вручную, что, конечно, и долго, и нудно, и неудобно, но результат, мне кажется, прикольный. Я надеюсь, что разработчики Studio в будущем сделают несколько шагов в сторону облегчения анимации. А в сегодняшнем видео мы расскажем о наших самоделках августа-сентября 2021 года. Я вернулся к теме машинкостроения с прежней целью. По возможности поместить как можно больше наворотов в шасси уже, чем 25. Грузовичок из 24-го видео имел ширину 21, а в этот раз удалось уменьшить ее до 17. Вместе с этим пришло время попробовать новый для меня тип подвески, а именно floating или live axle для задней ведущей оси. Я взял популярное решение в виде полурамки с большим шарниром, которая крепится к корпусу 4 тягами. Шарнир обеспечивает не только защиту кардана внутри него, но также прочное и в то же время подвижное соединение с корпусом. В учебнике Сариэля указано, что этот тип продвинутой маятниковой подвески хорош всем, кроме того, что с рычагами и амортизаторами занимает очень много места. Я частично обошел этот момент, используя ось в качестве упругого элемента. Оказалось, что леговские оси довольно мягкие, и в процессе сборки, пока росла масса самоделки, пришлось дважды повысить жесткость оси, уменьшая ее свободную длину. В результате подрессоренные осью рычаги отлично справились с задачей амортизации заднего моста. Над передним мостом также пришлось хорошенько подумать, чтобы совместить рулевое управление, независимую подвеску и малую ширину шасси. Впервые я сделал кастерный угол и использовал самые короткие рычаги подвески. Кастерный угол дает возможность лучше преодолевать препятствия, потому что при движении вперед ударная и любая другая нагрузка приходится ближе к оси амортизатора, а не под углом к нему. А еще говорят, что кастер обеспечивает некоторую самостабилизацию традиционно лифтующих рулевых колес. Задача сделать рулевое управление была решена с помощью 36-зубой шестеренки и оси, на которую насажены тяги длиной 6. Тут неплохо бы подточить их петли для симметрии крепления, но эту модель я решил сделать только из стандартных деталей. Асимметричность легко списывается на общую погрешность механизма и не портит его работу. Вряд ли я первый такой придумал, но процесс поиска удачного решения доставил Lego техническое удовольствие. Вообще, тема моделирования авто в Lego самая исследованная, и придумать что-то новое тут практически невозможно. Кузов выполнен в том же типе внедорожника, но на этот раз оранжевого цвета. Крылья от Porsche определенно великоваты, но я не нашел колес, которые были бы такими же узкими, но большего диаметра. По примеру свежевышедшего мега-бульдозера 42-131, в качестве решетки радиатора отлично подошли длинные рейки. Ради прочности крыша соединена с шасси балками, и за нее машину можно без проблем поднимать. Хотя здесь привод только на заднюю ось, к подвеске хорошо подошла простая, но эффективная блокировка дифференциала, что немного компенсирует отсутствие полного привода. Машинку можно сделать шустрее, если вместо нового диффера поставить старый, как было в первой итерации. Кстати, я впервые собрал самоделку в 2 захода. В первый раз она была собрана как обычно, линейно, с отступлениями на пару шагов назад, чтобы исправить очевидные недочеты, но мелкие оставались как есть. А затем я начал собирать вторую копию с нуля, попутно создавая ее цифровую копию в Studio 2.0. В процессе были исправлены все найденные недочеты,
а также улучшены некоторые узлы конструкции. Например, кастерный угол был увеличен с 10 до 20 градусов и в лучшую сторону переработан кузов. Дополнительно я попробовал расширить опыты в покадровой 3D-анимации, результат которой вы видите на экране. Это примерно 1500 картинок, один только рендер которых занял более 4 суток машинного времени. К счастью, студио умеет рендерить силами видеокарты, оставляя центральный процессор практически свободным, что позволяет параллельно заниматься основной работой, ну или монтажить видео. Осталось сказать, что автомобиль управляется через S-Brick, как раз 3 мотора и лампы на его 4 порта. На этом моя часть доклада закончена, а Тим готов рассказать о своих 2 самоделках, которые он успел сделать за август и сентябрь. В этом году я пошел в 5 класс, и время на игру стало еще меньше, потому что каждый день у нас было по 6-7 уроков. И то, что я не успел сделать в августе, я доделал в сентябре. В августе я начал делать вот такой кран, или как я его иногда называю, трактором, потому что раньше он был трактором. Я потом уже доделал стрелу. Вот. У стрелы 4 функции, а поднимание стрелы работает на пневматике. Вот поворот стрелы. У нее ограниченный угол из-за того, что много пневматических шлангов, и тем более они, вот, начало их идет отсюда. Вот здесь стоит насос на воздушной эмке, который достаточно мощности для насоса. Следующая функция — это удлинение стрелы дополнительное на тонком актуаторе. И, конечно же, поднимание и опускание крюка. Ну ладно, L-мотор, и я его именно этот мотор поставила из-за того, что у него очень много соединений и очень удобно его встраивать. Вот. Кастомный профайл. Да, в PowerUp есть такая функция, чтобы сделать кастомный профиль полностью. Вот. Он хорошо ездит, только для этого сначала надо отпустить стрелу. Стрела, кстати, относительно небольшая, сантиметров 50, не больше. Крюк в кабину упал. Ну, он всегда так делает. Его надо поднять. Она хорошо ездит, двигается она на полном приводе. Вот, например, сейчас он более-менее симметрично поворачивает. Потому что здесь явно больше. Так. Еще на привод у него стоят на всех 4 колесах планетарные редукторы. На всех. И спереди тоже, потому что это полноприводная модель. Кстати, это можешь перевернуть. Это моя первая полноприводная модель. Из-за того, что была проблема в том, что я не мог сделать одновременный поворот колес и привод. В конце концов я додумался поставить L-мотор сверху и перевести привод через 2 шестеренки вниз в гребенку. Здесь гребенка стоит. Это все функции? Да. Вот такая у меня самоделка. Понятно. Так, и расскажи нам об этой башне. Она не похожа на Lego Technic самоделку. У меня давно была идея построить вот такую башню выше, чем 2 метра. Еще раньше мы делали видео про похожие башни, только поменьше, и вот такой город рядом с ними. Сейчас я решила использовать все детали на одну большую и немножечко маленьких дополнительных объектов, вроде вот этого домика трехэтажного с лампочкой.
Все вот эти провода это Arduino, которые я не успел закрыть. Сверху, наверху вот эта толстая часть, это стоит лампочка, у которой нету проводов снизу, поэтому она работает на батарейке пилюльки из-за того, что просто нет таких длинных проводов у меня, которые хорошо проводят ток. Сверху вот здесь я тоже хотел сделать лампочку, но нашел просто варианты. Все батарейки пилюлька 3 вольта использовали уже. Вот высота, я не знаю точно, я не измеряла, нету самой точной линейки, но в среднем где-то 210 сантиметров. Включай. Посмотрим ее Из того, что я уже... при свете дня, а вечером можно будет сделать в темноте. На самом деле я ее давно не включал, поэтому может быть что-то не заработает. Здесь стоит такой экранчик. Вот. Это, кстати, новый экран. Его удалось с Arduino подружить? Подружить с Arduino Nano нет. Так, ну что, все загружено. Inside lamps, outside lamps. Он. Угу. Тоже. По периметру башни, начиная от блока питания Arduino до сюда, стоит световая лента гибкая, которую я вот так и изогнула, зафиксировала. Снаружи вот такая лампочка стоит здесь. Еще одна лампочка стоит в ресторане, который на самом деле невозможно назвать рестораном. Понятно. Ну ладно. Тебе вообще башни нравятся, да? Да, конечно. Ты их даже на компе рисуешь? Да. Ну, покажи. Вот, я делаю 3D-модели башен в приложении SketchUp. Все это делаю я сам. Для мелких деталей, вроде деревьев, я скачиваю уже в 3D-библиотеке. Угу. Потому что здесь много сложных форм, с чего приходится их скачивать. Все остальное сделано уже мной. Некоторые башни было относительно трудно делать, вроде вот этой, из-за того, что я сделала вот такую форму с закругленными краями. Тебе завтра сколько лет исполняется? 10. Да, но видео я смонтирую, конечно, намного позже. На сегодня все. А в следующий раз я постараюсь подробно рассказать об S-брике и его приложении. Там есть некоторые трудные моменты, которые не всегда получается взять с разбегу. Например, как добавить к автомобилю автоматические поворотные лампы. Для этого потребуется еще один S-брик и пара пар PF-ламп. Пара пар. Но это будет в следующий раз. Пока!